Ну вот и мы добрались до Перми. Идем заселяться в номер, да, Миша? Сегодня наш первый день пребывания в Перми. Да. Маршрутка у нас на самокате. Мы пешочком. И решили сходить мы в зоопарк, местно посмотреть животных. Кто здесь живет? Красный волк. Я думала, это зоопарк, это красный волк. А тут? Ну это вот территория красного волка. Вот там. Ну, никого что-то не видать. Пойдем вон дальше. Вон дальше волчонок. Серый волк. Здравствуй, серый волк. Да? Зубами. Ой, красавица. Пошел. Ага. Ой. Ух ты, какие они смешные. Знаете, кого мне напоминают? Мне папа. Перемушка. Вот там. Вон они, вдалеке. Вон они сидят. Вот, посмотри наверх. Вон они сидят. Да. Шутка. Смотри, какие у них хвостики. Вот. Да, хвостики пушистые. Ух ты. Вот. Нормально? Видишь? Миш, кто это? А если вы знаете, что водные и коловодные сочные растения? Короче, вегетарианка. Один спит, один сидит, кивает. Какие у него рога красивые. Таджикский винтовой козел.
Ничего страшного. Давай еще. Теплом дышу. А ты что, облизываться любишь? А? Нусь. Я бы попугая. Мне нравится вот. Вот, кстати, хорошая. И мои волосы. А там различные сидят. Вот красивая. Красавица. Который живет с птицей. А там вот такой маленький птицы. Это нет, он сажен. В лесу ты его не увидишь. В лесу не увижу. Я не хотела бы, знаешь, встретиться один там один.